Когда мы приехали, во-первых, мы увидели пожар, которого за столько лет, сколько я лично работаю, сколько мы знаем людей, которые работают в нашей части, в городе Киеве, таких пожаров не было. То есть это мы могли это видеть только в фильмах, и то в фантастических. Насильно, очень сильно все горело, была очень сильно задымленность, самое главное была очень большая температура. То есть подойти реально туда, просто абсолютно обычному человеку с улицы, без подготовки, без вот этого адреналина, которого у нас в душе у всех, у каждого пожарного по-украински, скажем, самовиданности, вот этой, вот, то туда просто нереально. И стоит, уже к, к самому очагу получили задачу нашего первого, первого, заместителя, главного управления города Киева, на прокладку магистральных линий дополнительных, на установку насосной станции, на водоисточник, который был рядом на следующей нефтебазе, и уже ставить стволы на охлаждение и готовиться к пенной атаке. Сразу максимально сделали при приложили все возможные силы для того, чтобы это все сделать. Проложили линии, поставили ст лафетные стволы и дальше уже начали заходить, пытаться пробираться с тыльной стороны нефтебазы, чтобы с той стороны уже ограждать и также охлаждать. Оставили людей на стволах. Мы понимали, что на том уровне, который он есть в данный момент, что даже с максимальными приложенными силами и средствами, э в тот момент остановить это было без дальнейшего рас э распространения его на, на следующий резервуар было нереально. То есть мы должны были сделать все, что от нас зависело, чтобы оно максимум зацепило еще один или два резервуара, чтобы дальше не шло. То есть люди, которые там работали, и мы в том числе, это люди шли, которые туда влазили, полностью переступая через все свои какие-то моральные Качество, через все свои страхи, которые у них только есть, забывали про семьи, которые их ждут дома, чтобы просто это все дело предотвратить, чтобы мы понимали, что рядом находится еще одна нефтебаза, в которой огромное хранилище газа, как нас предупредили, что если бы он бы взорвался, то ни нас, ни еще бы в Киеве земля тряслась бы от этого всего. Шли, работали, отстаивали, делали все, что могли. Каждый человек, который был там, каждый пожарный, каждый офицер, не делились там уже ни на полковников, ни на генералов, ни на, ни на офицер пожарный, все работали в одной кучке, в одной схватке. И каждый действительно отработал там по полной программе. То, что случилось дальше уже, это никто не мог не предсказать никак. Это полное нарушение правил пожарной безопасности со стороны владельцев. Это то, что мы видели, как люди, которые даже сильно не особо вникают в пожарную профилактику, потому что наша задача тушить. Там было все настолько сделано против всего возможного, то было видно сразу, кто кому туда приехали на, на каждый резервуар, резервуар, который должен быть, должна быть вокруг него защита, так называемое обвалование. Чтобы при, при случае разлива того же топлива, которое постоянно оттуда выливалось, оно снизу загоралось, мы его и пеной прибивали, пытались, чтобы оно не доходило до следующих. Оно должно сдерживать, чтобы оно не подходило другим резервуарам. Мы тушили с вечера, даже с обеда получается, и до взрыва это, это более 12 часов, даже 14 часов. За это время... Почти ни один человек не позволил себе где-то присесть, прилечь. Единицы, которые просто действительно, что уже никак не получалось, что-то ноги были в воде, намокали, они просто просились отдохнуть немножко, чтобы хоть ноги отдохнули, чтобы не натирали, что уже просто ходить не могли.